И снова здравствуйте. Эфир Абхазского телевидения продолжает русская служба новостей, в студии Алиса Шамба. Коротко о главном. По 2 статьям прокуратура Гудаутского района предъявила обвинение братьям Джинджолия. Торговый дом Черкизова ищет в Абхазии деловых партнеров. Встреча в ТПП. Экологический отдых в Ауатхаре. Репортаж из летнего лагеря. Прокуратура Гудаутского района предъявила обвинение братьям Джинджолия, Адгуру и Дауру, задержанным по факту разбойного нападения на семью Кабанова и Чижикова, произошедшего 11 июля в селе Приморское Гудаутского района. Адгуру Джинджолия предъявлено обвинение в разбое, совершенном в целях завладения имуществом в особо крупном размере и умышленном причинении тяжкого вреда здоровью, повлекшее по неосторожности смерть потерпевшего. Дауру Джинджолия предъявлено обвинение в разбое, совершенном в целях завладения имуществом в особо крупном размере и незаконном приобретении, передаче, сбытии, хранении, перевозке или ношении огнестрельного оружия. Напомним, 11 июля двое в масках, вооруженные огнестрельным оружием и ножом, совершили разбойное нападение на группу отдыхающих из Москвы. В результате разбойного нападения Андрею Кабанову 1984 года рождения было нанесено 2 проникающих ножевых ранения в область грудной клетки. Будучи доставленным в Гудаутскую центральную больницу, он от полученных ранений скончался. Сегодня пришла еще одна трагическая весть. 3 человека погибли в результате падения легкомоторного самолета в Пицунде. Как рассказал нам начальник пресс-службы МЧС Абхазии Мизан Ломия, сигнал в дежурную часть поступил сегодня в 17:22. На месте работает бригада МЧС. Уже установлены личности погибших. Это туристы из Москвы: Андрей Уколов, 1982 года рождения, Екатерина Дарныкина, 2011 года рождения. Третий погибший – это пилот Александр Семенов, 1970 года рождения, из Самары. Самолет принадлежал российскому коммерческому авиаклубу «Седьмое небо». Известно, что самолет упал в устье реки Бзы, близ Пицунды. Обстоятельства произошедшего выясняются. Это уже 2-е происшествие с прогулочными самолетами в Абхазии. Ранее 6 июля в Пицунде совершил жесткую посадку прогулочный самолет А-33. В результате происшествия пострадали 3 человека. Все 3 выжили, но получили тяжелые травмы. И к другим темам. Сегодня в торгово-промышленной палате Абхазии принимали представителей торгового дома Черкизова, крупнейшего в России производителя мясной продукции комбикормов. Цель приезда – найти в Абхазии деловых партнеров. Торговый дом Черкизова является одним из крупнейших производителей мясной продукции в России. Это не только различные колбасные изделия, но и мясо птицы. В 2016 году торговый дом запустил новое направление – производство мяса индейки, пользующееся большой популярностью. Торговый дом Черкизова готов поставлять в Абхазию любую свою продукцию в неограниченном количестве. Об этом заявил заместитель руководителя отдела продаж Олег Агапов. В этом году компания вышла на рынок с продукцией индейки. Это совершенно новое направление для компании. До 2020 года мы планируем выйти на объем производства 100 тысяч тонн. Индейка замечательная, вкусная. Я думаю, что жителям Абхазии она обязательно понравится, потому что этот продукт для потребителя, сюда можно его будет завозить в охлажденном виде, и этот продукт найдет своего потребителя, те, кто любит диетические вкусные продукты. Торговый представитель Российской Федерации в Республике Абхазия Владимир Некрасов отметил, что торгпредство проводит большую работу по привлечению на рынок Абхазии серьезных компаний. Мы стараемся активно в Абхазии привозить наши российские компании. Рынок Абхазии нам интересен. Мы видим, что на абхазском рынке еще есть ниши, где наши российские производители могли бы предложить свои компетенции. Президент торгово-промышленной палаты Абхазии Геннадий Гагуля отметил, что абхазские предприниматели давно сотрудничают с агропромышленным холдингом «Мираторг» и закупают мясную продукцию именно у него. Хотя товар марки Черкизова тоже есть на рынке, но его закупают у посредников. Эпизодические контакты с предпринимателями, по мнению Гагуля, не дадут экономического результата. Выгоднее сотрудничать с одной оптовой фирмой. Продукцию легче продавать и более правильно, когда одной продукцией системно занимается одна фирма, то есть является крупнейшим оптовиком
дистрибьютором, и она четко определяет все правила игры. И легче работать, и легче проводить все в систему. По словам представителей торгового дома Черкизово, они не боятся конкуренции и готовы побороться за клиента. Тем более, что им есть что предложить. На Алакове, Беслан Джинджоли, Абхазское телевидение. В Гудауте заменена линия электропередачи протяженностью более километра. Ремонтные работы ведутся при поддержке Черноморэнерго. Идет замена трансформаторов и проводов не только в городе, но и в селах Гудаутского района. Об этом репортаж Энвер Арджения. Ежедневно, включая выходные дни, в Гудауте и в селах района можно наблюдать за работой спецтехники электросети. В эти дни практически завершена прокладка новой линии электропередач протяженностью более 1000 метров от головной подстанции до детского сада, сданного в эксплуатацию после капитального ремонта. С его вводом в дошкольном учреждении будут полностью исключены перебои с подачей электричества. Мы построили линию, высоковольтную, 10 киловольтную линию протяженностью 1000 метров. Кабельно-воздушная линия, соответствующая по всем стандартам. И новые опоры, новые провода, и это совершенно новая линия, которая будет, по которой мы будем подавать электроэнергию детсаду. Все это сделано для того, чтобы напряжение было самое качественное. И эта бесперебойная подача электроэнергии будет производиться по этой линии. У нас еще плюс к этому, у нас резервная линия есть, по которой они сегодня еще питаются пока. И в случае нам, когда нужно будет вывести эту линию, там какой-то ремонт, профилактика, у них напряжение будет всегда с резервной стороны. Восстановительные работы проводятся и в селах района, где устанавливаются новые трансформаторы и идет замена линии электропередачи. Мы работаем во многих селах. Мы восстановили в селе Приморском, построили новые линии, поставили трансформаторные подстанции и трансформаторы для разгрузки существующих трансформаторов и уменьшения протяженности низковольтных для улучшения электроснабжения. Построена у нас линия 2 в Приморском, заменили трансформаторную подстанцию 2, трансформаторы установили помощнее. Ну, еще по Приморском там есть у нас проблемки, но это тоже до начала осенне-зимнего периода мы будем делать. Да? В селе Бузурхла привезли, опоры лежат, материалы сейчас комплектуют, там мы должны линию строить. В селе Турипш должны строить, в селе Лыхна, Отхара. Вот эти все объекты мы должны завершить до начала осенне-зимнего периода. Побывали мы на головной подстанции. За короткий промежуток времени здесь проделана большая работа по оснащению и модернизации важного объекта. Начальник подстанции Али Габуни с удовольствием показал нам новое дорогостоящее оборудование, способное контролировать подачу электроэнергии. Также здесь заменены 2 трансформатора на более мощные, что, как говорят специалисты, будет способствовать улучшению качества подачи электроэнергии. Трансформаторы в Гудаутской подстанции было заменено 10-тысячный, которые перегружены, и заменили на 16-тысячный. И сегодняшний данный момент в ЗРУ 10 киловольт для детского сада была установлена ячейка для детсада вакуумным выключателем. А также было в Афоне заменено выключатели 110 киловольт трансформаторные, устаревшие и более усовершенствованные, установили ненадежные 2 выключателя трансформатора в Афоне. Руководители службы энергообеспечения говорят, что при поддержке унитарного предприятия «Черноморэнерго» сделают все возможное, чтобы как можно лучше подготовиться к зиме. И в свою очередь обращаются к населению с просьбой вовремя погашать задолженность за потребляемую электроэнергию.
конечном итоге от этого будет зависеть, какого качества электричество будет в наших домах зимой. Энвер Арджения, Беслан Чхенджерия, Абхазское телевидение. С 1 по 6 июля на базе пансионата Ауатхара проходил детский экологический лагерь. Его участники – 30 учащихся старших классов школ Гудаутского района. Об особенностях экологического отдыха решили узнать и наши корреспонденты. Подробности в материале Ренаты Шакая. Отдел науки и экологического просвещения Рисинского реликтового национального парка проводил выездные лекции с целью экологического воспитания школьников. Лекции включали в себя презентацию различных работ о Рисинском парке. В этом году были охвачены именно сельские школы Гудаутского района. Наиболее активные дети, которые участвовали во всех экологических движениях и проявили себя, были приглашены в лагерь на базе пансионата Ауатхара. Это уже не первый год, когда Рисинский парк за свой счет приглашает детей в пансионат. Помимо того, что дети получают новые знания, они еще и живут в комфортных условиях, домике со всеми удобствами. На базе пансионата организовано трехразовое питание. На тот период, пока дети находятся в пансионате, организаторы лагеря нанимают поваров. Так получилось, что совпала моя летняя полевая практика, ихний этот лагерь, и мы приложили массу усилий, чтобы для ребят все было интересно организовано. В ходе, когда у нас совпадают экспедиции, летние лагеря, наши научные сотрудники не только нашего отдела, но и приезжие им читают очень интересные лекции. Дети видят воочию виды, особенно животных, которых демонстрируют. Это и ящерицы, это и лягушки, это и змеи. Ребята проявляют огромный интерес. Потом на время они собирают палатки, разбирают, делятся на команды. Ну и помимо этого мы идем каждый день на маршрут. Такие объекты, как озеро, Аджарские водопады, в урочище Каменистая поляна. Там есть очень интересные ледниковые озера, они это тоже посещают. И вот при спуске даже вот в этом году еще они посетили озеро Малая Рица. Когда отдых в Ауатхаре стал востребован, в 2010 году прежним руководством парка было принято решение построить 10 коттеджей. С каждым годом популярность горного отдыха возрастала, и мест для всех желающих стало не хватать. В 2013 году руководство парка приступило к ремонту одного из 4 недостроенных коттеджей. Через 2 года ремонт был завершен, и коттедж на 32 места был введен в эксплуатацию. Ауатхара очень востребована нашим населением, и не только нашим, но и туристам из России. Потому что здесь вы видите, какой чистый горный воздух, уникальная природа, здесь у нас минеральные источники, и очень много жителей Абхазии и жителей из стран СНГ приезжают и поправляют свое здоровье. Вот в год у нас в среднем посещает где-то 2500 человек. 2000 – это жители местные, и около 400-500 – это граждане там России и ближнего зарубежья. Сейчас на территории одного из недостроенных коттеджей под открытым небом расположился лагерь. Руководство национального парка планирует достроить и эти коттеджи. Строительство требует немалых вложений. Цель – привести все здания в соответствующий вид, чтобы территория была полностью безопасной. У нас такие планы, намерения потихоньку, хотя бы в год одно здание, вот потихоньку восстанавливать. Когда к нам обращаются, вот хотят там здание, мол, передать или тому, понимаете, это много коммуникаций сюда подводить, которых, к сожалению, Ауатхара этим не располагает. Мы говорим, пожалуйста, мы готовы. Любые лагеря, там вот есть у нас спортсмены к нам обращаются, там другие организации обращаются. Мы говорим, слушайте, у нас есть здания, они со всеми удобствами. Пожалуйста, мы можем вот как лагерю, вот целенаправленному для детишек, чтобы поднять их уровень знания, чтобы подправить здоровье, мы готовы предоставлять наши вот территории, наши помещения со скидками, чтобы дети отдыхали, находили в помещении закрытом. Вы знаете, это горное место. Вот вроде бы с утра хорошо, после обеда может такой ливень начаться, и находиться в палатках – это гром, это молния. Это небезопасно. Надо все-таки брать на себя ответственность и за детишек отвечать. Детишки у нас, к сожалению, там хлюпленькие такие, знаете, дунул, как говорится, ветерочек, все разболеет. Поэтому надо как-то внимательно следить. И мы готовы, пожалуйста, представлять. Вот, но здесь должна быть целенаправленно, все это должно идти под охраной наши инспектора. Знаете, за каждым шагом, за каждым ходят, смотрят, чтобы
чтобы, не дай бог, даже если детишки ходят в походы, должны быть инспектора, потому что опасно. Вроде бы равнинка, раз там, знаете, обвалы, что-то происходит. Здесь очень-очень, как вам сказать, сложные горные условия, поэтому должны быть здесь четкий контроль, четкий надзор со стороны инспекторов. И вообще должна быть, наша организация, в первую очередь, она призвана отвечать за безопасность нахождения. Кого-то не было на нашей территории, мы за это несем ответственность. В 2014 году решением руководства Рисинского парка 11-й коттедж в Ауатхаре был передан отделу науки и экологического просвещения при РНП. С тех пор научной деятельностью заниматься стало легче. Появилась возможность обрабатывать собранный материал на месте. Вы, наверное, видели вот еще 11-й коттедж. Честно говоря, в народе бытует, что это президентский домик. Это никакой не президентский домик, это обычный домик, как и все вот эти 10 домиков. Там, единственное, он немножко отдален. Почему? Потому что к нам постоянно приезжают в экспедиции различные экологи из России, из Армении. И вот приезжают, у нас уникальная природа, уникальный животный мир, проводить экспедиции. Потому что у нас очень здесь много эндемики. Нигде в мире такого нет. Они изучают, приезжают в экспедиции, они на этой территории палатки устанавливают. Более взрослые профессора и по рангу выше, они в домике, там домик на 4-5 человек, а так на территории палатки располагают и проводят различные экспедиции. И вот это что касается нашего 11-го коттеджа. В последние годы мы данную территорию используем для проведения летне-полевых практик. В частности, это специальность Абхазского государственного университета, специальность направления географии и туризма. Они проходят на данной территории практику, посещают все интересные объекты, мы их обучаем, показываем, как все, что нужно делать. Помимо этого, и российские высшие учебные заведения, которые просят о прохождении практик, мы предоставляем им эту площадку. В прошлом году у нас был Пермский национальный университет, с которыми подписан у нас договор. Побывав в Ауатхаре, мы не упустили возможность посетить эту экспериментальную площадку. Их уже 4, и они представляют собой загороженную территорию в 20 квадратных метров. На протяжении 6 лет здесь ведутся наблюдения, по результатам которых написано 5 научных докладов, опубликованы в ведущих российских научных журналах. Давным-давно эта территория использовалась для выпаса скота. И даже существуют легенды о том, что здесь жили древние люди и маленький Ацанко. Это была территория освоена, от них остались остатки Ацангуарако, их пастушеские, так скажем, строения. Дело в том, что на протяжении многих лет территория данная, подвергаясь выпасу, она оскудевала. Здесь ведется наблюдение, как происходит смена растительных сообществ без выпаса скота. То есть они огорожены, ранней весной инспектора их огораживают, чтобы скот не попал до того, как они поднимутся. И скот в течение летнего периода не попадает. А мы ведем наблюдение, какой видовой состав этих растений. Прохлада рек, озер и водопадов, лечебный источник, заснеженные вершины гор, 1700 метров над уровнем моря, и все это Ауатхара. Время, проведенное в горах, незабываемо. Наслаждение истинной свободой и красотой. Это все стоит того, чтобы провести несколько дней в горах, насыщенных впечатлениями. Рената Шакая, Беслан Джинджолия, Абхазское телевидение. Сегодня в большей части столицы на весь день была прекращена подача питьевой воды. Причина – ремонтно-восстановительные работы по замене водопроводной трубы на участке улицы Мама Шамиля Даджонуа, которые проводят работники коммунального управления столичной администрации и Сухумского водоканала. Ремонт, вернее замена старой трубы, уже близится к завершению. В водопроводной трубе, которая проходит вдоль железнодорожного полотна на улице Имама Шамиля, уже более 50 лет. Ее протяженность 350 метров. У трубы появились около 20 утечек. Вода неоднократно затапливала дома, расположенные на данном участке. Также смывала часть дорожного полотна, в результате чего засорялись ливневые стоки. Здесь и раньше проводились ремонтно-восстановительные работы, но они не дали нужного результата. Сейчас принято решение о замене старой трубы на новую. Выкопали траншею, засыпали песком дно, уложили трубу, кусками, конечно, укладывали эту трубу по 30-40 метров. Сверху засыпали песком, и потом сверху ПГС. Произведем вот эти вот врезки в существующий водовод,
и затем мы все спланируем. Работы по замене водопровода длились более 3 недель. При этом жители улицы имама Шамиля не оставались без воды, так как новая водопроводная труба прокладывалась параллельно существующей. Сейчас идет процесс соединения труб. Вот почему и отключили воду в части города. По словам специалистов, пластиковая труба, которая заменила стальную, намного практичнее. Пластиковая лучше, ну, во-первых, это новые технологии, а во-вторых, стыков нету, она цельная труба. То есть вот это места спаек этих труб, это как единое целое получается. Тогда как чугунные трубы, они каждые 6 метров зачеканены. И вот эти места стыковок чугунных труб, они расшатываются со временем. Далее работы по замене старых водопроводов будут проходить на улицах Адыгейская и Дзидзария. Алика Трапш, Тимур Гукохи, Абхазское телевидение. В Сараево завершилось первенство Европы по вольной борьбе среди юношей. В турнире в составе сборной России принял участие абхазский спортсмен Инар Кети. Он провел 4 схватки и во всех одержал уверенную победу с общим счетом 31-5. В итоге наш юный борец стал победителем первенства Европы в весовой категории до 63 килограммов, обыграв в финале спортсмена из Азербайджана. И в конце выпуска о погоде. По сообщению синоптиков, завтра в Абхазии ожидается переменная облачность. Во второй половине дня дождь, возможно гроза. Температура воздуха ночью плюс 20-24, днем 26-30 тепла. Температура моря плюс 27. На этом наш выпуск завершен. Всего доброго и до скорой встречи в эфире.